Если углекислый газ. Осталось 3 сотых да. Если эти 3 исчезнут, жизнь на Земле прекратится. Всем понятно, да? Растениям нечем будет питаться, а животные чем питаться, а мы чем? растения. Значит, чего мы сделаем? Из углекислого газа воздуха. А есть чудаки, которые пытаются ее полностью очистить углекислого газа. Это вот та глупость, которая на Земле сейчас существует. То есть нашим тепком надо 7% углекислого газа. Вот у меня в мозге 7%. С2. 2% кислорода, А вот не 3 сотых. Значит, мы баллон с углекислотой. С углекислым газом. И где мы его берем? Он вырабатывает наверняка постоянно с горением, наверняка тепло. Наверняка печка горит постоянно. Сколько мы вырабатываем в минуту углекислого газа? Стакан покой. Каждую минуту у нас стакан углекислого И столько получаем кислорода. Вот такой машине. По производству святого духа. Ссор, столько не надо выбрасывать. Если выбрасывать, не вы погибаете. Ну, то же самое и «Джобе матери у нас было углекислого газа примерно в полтора раза больше, чем сейчас а еще в 5 раз меньше. И когда рождается ребенок, сразу влекислый газ понижается, как он подышал воздухом, а кислород повышается в раз. Тут мы всегда здоровы в утробе матери, И дети больные не рождаются, что интересно. Ну, врожденные пороки бывают, это тоже глубоко дыхание. Но рождается, мы рождаемся здоровыми. Потому что мы были в идеальной среде. И как только рождаемся, СО2 падает, углекислот повышается, мы начинаем болеть. 30 тысяч болезней возникает у человека. 150 в глубоком дыхании, но не наиболее часто. Вот это для тех, кто ничего не знает. И поэтому, значит, когда мы берем наших больных, мы проверяем, сколько у них углекислот даже в этом На таких приборов нет. Ну, я создал комбайн, который был у нас в Новосибирске, он позволял все замерить. А так до сих пор в Союзе регулярно не выпускается приборы по замеру co 2 Приходится покупать за рубежом. Это по 5, по 10 тысяч долларов за прибор. Поэтому я понимал, что мой метод пойдет, и что людям надо замерять дыхание. Вот те, кто здесь учились, они знают, какое у них дыхание. А остальной народ в Союзе не знает у них, какое дыхание. Потому что его не замеряют. Замеряют давление, температуру, вес, всякую глупость. А дыхание не меряют. Оказывается, 99% людей сейчас в Союзе глубоко дышат. Только 1% дышит нормально и поверхностно. И поэтому я придумал метод, как замерять дыхание. Значит, метод, как уменьшать дыхание, вы уже испытали. Кому стало плохо, он уменьшал дыхание, стало хорошо. Это один метод. Я придумал еще метод, как измерять дыхание. Вот как узнать у новеньких, какое у них дыхание. Его плохо видно. Почему-то меня никто не открыл этот закон. Дыхание углубляется, оно почти незаметно. Человек дышит два раза глубже, думает, что дышит нормально. И мало того, глубокое дыхание вызывает кислородное голодание, и у глубокого дыша появляется желание еще глубже дышать. Он начинает задыхаться ему хочется дышать. И чем глубже дышит, тем хуже ему становится. И он начинает синеть от глубокого дыхания. Поэтому 150, в 150 болезней от глубокого дыхания я взял бронхиальную астму, чтобы академики без приборов могли увидеть мой закон. Чем глубже дышит, тем меньше кислорода получается. И поэтому астматик в принципе, как он дышит? день и ночь. Он синее. Губы синие, весь становится чёрный. Вот, надо ему сказать, ты болеешь от глубокого дыхания. Вот я и колпил, что ты болеешь. Закрой пасть и не дыши. Он с перепугом. Чуть, Чуть меньше дыхание, прошло 15 секунд, уже ему легче. Уже говорит, Полминуты еще легче. Минута, все прошло.